Здравствуйте, мне нужно заменить дисплей на 14 iPhone, но только чтобы прям оригинал. Замена оригинального дисплея будет стоить 25 тысяч рублей. Это дорого. Давайте мне дисплей, отвертки, сепаратор, проклейку, я сам все сделаю. Ну, как у вас дела? А у вас нет случайно новой платы, корпуса и аккумулятора? А то я что-то херни наделал.